мы классные, потому что мы вместе. А почему вместе? Потому что мы вместе. Мы в Париже. Мой первый билет на метро в Париже. Жизнь путешественника. Жизнь одинокого путешественника. Бля. Wake up and smell the coffee. Is your cup half full or empty? When we talk, you say it softly. Боже, мы в Париже! Я не могу в это поверить! Мы в самом лучшем городе на Земле, господи! Мы в Париже, а вы нет? But I love it when you're awfully quiet. Боже мой, мы в Париже найдем море и горы. Блин, как красиво. To Uganda. Офигеть, как это красиво. Let me watch the satellites ignite. And then, my beloved, down here, we saw the tablets, cables, and routers. Everything is in short supply. Air, food, water, heat. My skin has red patches. I scratch them wrong. Положи ноги вовнутрь. Удобно тебе? Продолжение, второй куплет. Пока натушила на каблуках. Подожди, я другую песню. Давай другую сану кажешь песню. Сейчас, подожди, мне надо придумать. А мне все до звезды. Я же ярче огня. Небом решено быть тебе говном. Она спит на полу. А значит, есть кровать. Прощайте. Винитик, зайка. Котик милый. Современный шаманизм. Стоп.
столько символизма от того, что тебе нечего сказать. От того, что твоя жизнь интернет. Вдалеке дельфинов, помнишь? А ты грустила, так и сказала. Я расскажу тебе про волны, если захочешь, чтобы убить время вокзала. Давай уплывем за буйки, там небо ближе к нам, дарит рай на земле, южная ночь. Я сжимаю руку в твоей руке, и где-то там за временами дочь. Море манило запахом ветра, Изабелла. Я помню соль на пустынных пляжах, и я скучаю по глазам твоим светлым, бережно храня воспоминания наши. С неба падали звезды, а значит близок рассвет. Но с нами нет сна, и мне казалось, я люблю просто тех, кто придумал этот мир добра.